Я анонсировала на своем канале, что Швеция у нас забрала ребенка. Сегодня я рассказываю в подробностях, как это было на самом деле. Был обычный будний день. Мне позвонил муж и сказал, что нас вызывают в коммуну. Мне нужно зайти в садик, забрать наших младших детей. Он едет с работы прямо туда, а наших девочек уже заберут из школы и привезут прямо в коммуну. Я была в шоке. Сразу почувствовала что-то неладное, потому что странным было то, что нам всей семье нужно было собраться в одном месте, в одном офисе, забрать детей даже из садика. Ну, в общем-то, мы с мужем встретились возле коммуны, перебросились парой слов и зашли туда. Немного подождали, пока нас позовут в холле, и зашли в комнату, в которую нас пригласили. Старших детей наших там не было, обеих дочерей не было в той комнате. Мы стали спрашивать, где девочки. Нам сказали, что они находятся в другой комнате, что с ними сейчас ведут беседу социальные работники, полиция. Вот. Наши младшие дети начали, знаете, нас завели в такую очень тесную комнату, было очень некомфортно там находиться. Нас было, получается, 4. Я, муж, 2 маленьких детей и 2 социальных работника женщины. Комната была очень маленькая, было вообще некомфортно там находиться, потому что дети, они просто вот так в углу стояли, и им было очень некомфортно, они постоянно как бы то дергали шторы, то еще что-то. В общем-то, дети постоянно что-то хотели, они не могли сидеть и стоять просто спокойно, они постоянно хотели пить, там что-то выпачкивались, мы им что-то давали, мы с собой, по-моему, что-то взяли их покормить, не помню, какие-то печеньки или что-то. И они постоянно нас отвлекали, и одна из соцработниц, она говорит, давайте мы младших детей сейчас отведем в комнату к старшим детям, типа, чтобы они за ними присмотрели, пока мы с вами будем разговаривать. Я говорю, это категорически нет, потому что мы никогда не оставляем младших детей на старших, и это может быть только в том случае, если, допустим, я отлучаюсь в туалет там, буквально на пару минут. То есть никогда не было такого и не будет сейчас даже, чтобы мы как бы оставили детей на старших, потому что вам с нами нужно поговорить. Если я ей тогда сказала, говорю, если вы хотели бы, чтобы дети были в другой комнате, не с нами рядом, вы должны были позаботиться об этом заранее, пригласить сюда специально обученного человека, который бы посмотрел и приглянул это время за детьми, пока мы с вами будем тут вести беседы. Вот, то есть этот случай сразу как бы нет, и все. Говорю, говорите как есть или как бы, ну, никак, потому что вариант посидеть младшим со старшими, под присмотром старших, это точно нет. Вот. Но они тогда начали нам говорить, что рассказывала в школе, что мы ее дома бьем, вот, и она боится идти домой, там угроза жизни страшная для нее, поэтому ее сразу же забрали. И сейчас она находится в другой комнате, она даже не может быть в этой же комнате с нами по этой причине. Они у нас начали спрашивать, как у нас дома обстоят дела, что мы вообще делаем, то есть чем мы занимаемся на данном этапе жизни, что делают наши дети. Вот, ну, естественно, у меня практически нет свободного такого времени, когда я совсем одна. Поэтому мне приходится записывать эти видео как есть. Мы сейчас гуляем с детьми на площадке, и поэтому я постоянно отвлекаюсь. Но у меня просто нет других возможностей, практически нет, записывать видео. Поэтому пишу как есть. Вот. Они стали спрашивать, чем занимается наша семья. Мы, конечно, говорили, что старшие наши девочки посещают школу. Как им уже известно, младшие наши ходят в дошкольное учреждение. Уже оба ребенка ходила, младших на тот момент, в дошкольное учреждение. Муж работал, он, в принципе, почти все время работает с момента, как мы приехали в Швецию. То есть он работает официально и как бы, ну да, то есть все это прозрачно и чисто. Вот. Я еще не ходила ни на какие курсы. Я
тогда только мы, получается, закончили лечение Давида, и вот он только пошел в садик, то есть я еще как бы была в таком подвешенном состоянии, ничего со мной не происходило, я еще никуда не ходила. Они стали спрашивать, как у нас в целом дома обстановка в плане, как это сказать, морально, как мы кричим, как мы с детьми обращаемся вообще, как дети себя ведут. И, в общем-то, какие-то такие вещи. Вот, потом стали спрашивать, какие у нас отношения. Но, в принципе, у нас, как и со всеми другими остальными детьми, хорошие, нормальные отношения. Единственное, что, конечно, мы мало времени уделяли, потому что муж, я, как уже сказала, он работает. Лечение у Давида только-только закончилось, и это лечение у Давида было очень долгий такой период, это 8 месяцев. Насколько вы знаете, это с 6 месяцев ему начали... То есть произошла первая операция в 6 месяцев, и с 6 месяцев, 8 месяцев длились вот эти все осложнения, всякие разные операции. И так как Давид ходил с катетером, я от него вообще не могла отойти... Я от него вообще не могла отойти ни на один шаг, потому что я ходила вот так буквально, вот так шаг за шагом вслед просто за ним. Они меня преследуют, я не могу записывать видео. Они меня просто преследуют, серьезно, ну, я стараюсь. Про тебя надо снимать, да? Скажи, мама, что ты там рассказываешь? Снимай меня. Ух ты, молодец, как классно, Давидик. Да. Иди катайся еще, иди. Фу, так, на чем я остановилась? Я ходила за Давидом вот так шаг в шаг, потому что у него был как раз такой период, он хотел ходить. И у него этот был мешок с мочой, который невозможно было поднять наверх. Это же выходит из почки, нужно, чтобы оно стекало вниз, понимаете? И просто других вариантов, куда этот мешок деть, их как бы не было. Он только вот вниз на пол. А он пытается ходить, ползает, он постоянно на него наступает, он постоянно в нем запутывается. В общем-то, конечно же, мы уделяли, особенно я, ну, муж работал, а я уделяла почти все свое внимание. Это кому? Больному ребенку, да? То есть, конечно, за другими, ну, мы им тоже уделяли внимание, но основное внимание было направлено просто на младшего ребенка, потому что это самая первая необходимость. Вот он болеет, и, конечно же, все делалось для того, чтобы он выздоровел. Вот, поэтому, конечно, они были в большей степени обделены, ну, то есть, да, но не так, что прям, конечно, мы их там избивали, там, или вообще, в принципе, вообще били, или вообще там не обращали на них внимания, нет, но они были лишены основного, конечно, внимания, вот. И, видимо, обиделась на нас. Она сказала, что ей очень не хватает внимания, но перед тем, как она это сказала, она еще и добавила, что мы ее бьем, да, поэтому ее забрали. И я не знаю, мне показалось, она, конечно, это не говорит, никто нам это не сказал, я просто ее забрали и даже нам не показали. Ее нам не то, что не показали, а даже не дали, она даже, ну как, не захотела с нами по телефону пообщаться. И вот когда мы приехали в тот день, они у нас вот это все расспрашивали, какая ситуация, все, мы рассказали, что вот-вот только-только закончилось лечение Давида, это был очень сложный период, это были 7 операций, и доходило до того, что, особенно когда вот был период осложнений и операция одна за другой, я вам рассказывала, конечно, я не все опубликовала на своем канале, потому что у меня просто уже случилась такая апатия, и когда был период затяжной осложнений, и сразу же чередовалась с операциями, буквально там в несколько дней или в месяц, вы знаете, вот эти, когда 3-я, 4-я, 5-я операции были, вот, это был очень сложный период, и муж почти все время находился дома, а я почти все время находилась с Давидом по больницам, потому что, ну, нас всего 2, муж, конечно, просто бросал работу, брал отпуск, потому что нужно кому-то смотреть тоже за детьми, у нас же некому было за детьми смотреть, кроме нас 2. Вот и все. И получается, что было такое, что на работе он зарабатывал там 1000-1500 в месяц.
крон. Это была его зарплата, потому что ну, просто не было другого выхода. Он находился с детьми. Она очень такая ранимая, нежная вся. Она всегда была в центре внимания, вся такая вот. И, видимо... Видела, что я не дам лишние деньги, когда она мусор выкинула. А, этот период. Да, я забыла за этот мусор. Ну, Я сказал, что я до конца года не дам денег. А, была ситуация с мусором еще, да. Мы, короче, попросили вынести мусор, и она пошла, вынесла мусор. Приходит, ну, как бы окей. А потом через где-то час мы собирались в магазин, и я говорю, о, это же наш мусор стоит под сортировкой. То есть она не посортировала, она просто поставила эти пакеты, и все. А мы как бы, детям объясняем, что так делать нельзя, и объясняли, и учили до этого, и перед этим разговаривали с ними. Я просто в очередной раз так сделала. И что ты ей сказал тогда? Пособирать все вокруг мусорки? Я ей сказал забрать этот мусор и посортировать его. И сказал, что до конца года она не получит карманные деньги. А, ты сказал, либо вернуться и посортировать мусор, либо она остается без денег. Да, вот так ты ей сказал. Да, точно, точно. И она сказала, что она не хочет возвращаться сортировать. Да, ей было стыдно вернуться, посортировать этот мусор, и она сказала, все, я буду без денег. В общем-то, и вот она сделала нам такой сюрприз. Все понимают, что такое сортировать мусор? Это типа ты берешь бумагу, бросаешь в бумагу, потом берешь что-то пластиковое, бросаешь в пластиковое. Как бы все. Да, здесь очень строго в Швеции нужно сортировать пищевые отходы отдельно, пластик, ну, соответственно, там жесть, стекло отдельно, в общем-то, все это. Да, а она просто поставила эти как бы пакеты и все. И в принципе, ну... У нас же оно уже было отсортировано. Да, она просто не захотела запихнуть в контейнера, да, она просто поставила рядом с контейнерами. Вот, мы, в принципе, как бы сами стараемся жить, ну, как бы не обсирать все вокруг, да, и своих детей учим, что так делать неправильно, что чистота и все остальное начинается с себя. Сказали, что передадут дело в полицию, что дальше полиция будет вести следствие. Потом мне пришло письмо из полиции, меня пригласили на допрос, предложили взять адвоката. Я решил взять адвоката вот этого государственного, что бесплатного. Потом пришло время этого допроса, я поехал в полицейский участок, там на минус 6-й этаж, вообще в подземелье, как будто бы они думали, что я приеду туда с атомной бомбой, не знаю. Там все в решетках, заколочено, закрыто, забито, 6 этажей под землей. Злостный преступник. Да, короче, пришел туда, встретились с адвокатом, с переводчиком, они позадавали вопросы. Говорят, мы у ребенка синяк нашли. Я говорю, ну, такое дело, что, говорю, у детей бывают синяки, говорю, это нормально. Говорю, я был ребенком, у меня тоже были синяки, говорю, у всех моих детей есть синяки. В детском садике у всех есть синяки периодически. Я говорю, ну что теперь? Я говорю, а синяка, скорее всего, не было. Говорю, я вам не верю, потому что когда появляется какая-то раночка, синячок, она сразу бежит ко мне, папа, и жалуется мне. Я говорю, поэтому, да, у нее... если у вас есть, говорю, фотография этого синяка, я хотел бы на нее посмотреть. Они говорят, ну, там что-то между собой они поговорили на шведском, без переводчика, чтобы он не переводил. Говорит, ну, мы не можем вам показывать фотографии. Я говорю, ну, не можете, ладно. То есть в присутствии адвоката они даже не смогли предъявить эти обвинения. Никаких фотографий, естественно, ничего такого. То, что они сказали, что вот есть у ребенка синяк, конечно, ничего не подтвердилось, и ничего они не смогли показать. Они просто хотели как бы взять, ну, на такой вот... В общем-то, чтобы муж как бы непонятно, в общем-то, непонятно от чего отталкиваясь, вот просто синяки и все. И даже адвокат, когда попросил, адвокат говорит, давайте я хочу ознакомиться с этими фотографиями синяков, в общем-то, ему тоже не дали. Но этих фотографий не было, потому что их не было. Даже если это были синяки, они были точно не того характера. Во-первых, мы никого не бьем. Мы не бьем своих детей. Вот. А во-вторых, у наших детей есть синяки, у всех 4 есть синяки. И... Да, у некоторых даже разбитый подбородок до костей. Да, и разбитые подбородки, они из самокатов падали, и со скейтов падали, и что такое вообще не было. И, в общем-то, наши младшие дети ходят в сад, и
их же там и переодевают, и все такое. И как бы, когда мы подаем заявление в детский сад и, в принципе, в школу тоже, то там есть такой как бы пункт, что предупреждают родителей о том, что воспитатель... Нет. Воспитатель в случае обнаружения каких-то телесных повреждений, любых, ссадин, там, синяков, порезов, ну, в общем-то, да, обязан будет сообщить в полицию, в социальную службу. Мы это они в основном оттуда и приносят садики и синяки. Да, мы подписываим, то есть и мы это все понимаем, и, естественно, дети ходят туда-сюда с синяками, синяки эти и на позвоночнике, и везде, потому что, ну, в зависимости от возраста ребенка и как он там ведет свой образ жизни, конечно, да, полно синяков. Вот, поэтому муж так и сказал, что у всех у наших детей есть синяки, говорит, я вас уверяю, вы можете это проверить. Но другое дело, какого рода эти синяки, какого характера, естественно, следователь, если даже увидел такие синяки, конечно, он может определить, откуда они взялись. Вот. А такой человек, она вся такая очень нежная, она вся такая очень ранимая, вообще мельчайшая просто какая-то рана, вот заусеница там возле ногтя, вот здесь, и она приходит, она плачет, и мы знаем обо всем, что у нее происходит. То есть у нее точно не было никаких там синяков, побоев или чего-то, о чем мы бы не знали. Да, и, в общем-то, параллельно в параллельных кабинетах шла беседа тоже, и через какое-то время пришла к нам. То есть с ней поговорили, она пришла к нам. Дальше расскажу, что она вообще такое вычудила, вот, что таскают, что нас таскают. Я была тоже в шоке. Я была в шоке просто от того, что я не могла поверить, что это происходит, что мой ребенок вот просто такое сделал. Вот я была в шоке от этого. Не от того, что нас позвали в соцслужбу. Мы не боялись идти в соцслужбу, и мы не боялись как бы этого разбирательства, но просто мы были в шоке от того, как поступил ребенок. Я не поверил, что жаловалась. Я думала, они выдумывают, эти работники. Да, мы им не верили, потому что там сидит в слезах, боится слово выронить, а они там себе сами половину додумали. Действительно, они в такой форме это все подали, в такой форме это все излагали, что мы какие-то вообще изверги, тираны, деспоты, мы там с нее чуть ли не, я не знаю, не кожу живьем снимали. В общем-то, я не знаю, было очень в таком жестоком свете подано все, что мы такие родители очень жестоко с ней обращаемся. Ну, что избиваем каждый день. Да, бьем ее телефоном по голове, в общем-то, было такое... Да? Ну, ты помнишь, что говорили телефоном по голове? Вот. И мы когда... Да, в общем-то, это был шок. Мы просто там стояли и... Мы сидели, они стояли. И мы стояли и сидели, в общем-то, потому что мы сначала сидели в одном кабинете, а потом уже все-таки нас перевели в другой побольше кабинет. И дети малые вот так вот носились там вокруг, они обрывали шторы, и я не знала вообще, то ли слушать мне, что мне говорят, то ли смотреть за моими детьми. В общем-то, ну все, в принципе, я успевала, и мы с мужем там отлавливали детей, в общем-то, ну, это был кошмар. Вот, но все-таки это все длилось. Очень долго они там что-то нам рассказывали. Вот, и когда пришла, к нам не пришла в этот кабинет, мы стали спрашивать вообще... Сказали, что она боится прийти. Да, мы стали спрашивать, что они нам говорят, боится к вам прийти. Для нее угроза жизни дома. Она боится за свою жизнь, то есть в таком свете сказали, что мы ее, короче, там грохнем, мы ее просто убьем, вот. И мы не верили, мы говорили, дайте нам поговорить, просто пусть она скажет, что это действительно ее решение, позвоните ей. Кстати, мы не могли дозвониться, на телефонные звонки она не отвечала, ни на мой, ни на мужа. Это все сразу же, как вот с момента, как позвонили в социальную службу и сказали, что вам надо приехать, просто с этого момента на звонки не отвечала. На свой телефон, да. И когда мы их просили, просто чтобы услышать ее голос, чтобы она нам сказала лично, что это ее решение, пусть по телефону скажет, если она боится сюда прийти. Они нам даже не дали этого. Они нам предлагали вообще, они сказали, что вот забрали со школы, и с этого дня она не приедет домой ночевать, не приедет. Они будут решать, что дальше делать, потому что это экстренный случай, это не тот, к которому они готовились, это надо искать как бы приемную семью, вот, и все такое, но сегодня она поедет жить в другую семью, спать. И мы были в таком шоке просто. Они нам предложили просто поверить им на слово, никаких не давая ни бумаг, ни документов, ничего, просто поверить им на слово и поехать домой. Мы отказались, мы сказали, что
это просто что-то из области фантастики, похоже на похищение ребенка. Как можно вообще передать ребенка, не взяв у них сейчас никакого документа даже о том, что ребенок просто находится в другой семье. И муж задал такой вопрос, говорит: хорошо, ребенок идет в другую семью. У нас нет ни документов о том, что ребенок сейчас перемещается в другую семью, ничего, вот просто на словах. И если что-то случится с ребенком, кто несет на данном этапе за нее ответственность? Мне говорят: вы. То есть ребенок находится, вообще мы даже не знаем где. Нам же, конечно же, не говорят адрес, потому что мы страшные, ужасные родители, которые избивают своих детей. Вот, и они же потом дали адрес, когда... Сначала они хотели же давать, помнишь, они хотели, чтобы мы... Сначала они хотели, чтобы мы поверили вообще на слово, и типа все, идите домой, и завтра уже будет разбирательство. Типа сегодня уже слишком поздно, потому что рабочий день подходит к концу. В общем-то, мы с мужем сказали, что мы никуда не пойдем, чтобы они нам давали какой-то документ о том, что ребенок перемещен в другую семью, даже временно. Они нам говорили, что это на один день ее забирают. Вот. И тогда они нам распечатали на принтере, короче, бумагу такую, я тут ее прикреплю где-то, посмотрите на нее, это действительно, это правда, вот, то есть это не какие-то басни, я вам сейчас рассказываю, вот тут вот решение закреплю о том, что изымается и перемещается в другую семью. Дают нам ее, в общем-то, без печати, без ничего. Муж говорит: я вам тоже могу распечатать таких, знаете, сколько на принтере, говорит, печать какая-то, ну, что-нибудь, говорит, будет к этому документу. Они, в общем-то, говорят... Мама, я хочу рыбисю. Сейчас пойдем. Они говорят: у нас все документы выглядят так, типа, ну, это нормально, типа, для Швеции такой документ. Муж говорит: нет, давайте, говорит, ребята, вы поставьте тут какую-то вашу печать, чтобы, ну, это было действительно похоже на документ, потому что, говорит, я вам просто не верю, говорит, вы у нас просто забираете ребенка и предлагаете поверить вам на слово. Говорит, я не тот человек, который сейчас может, ну, то есть согласиться на это все и пойти домой. Во-первых, пока они дали нам этот документ, прошло очень много времени, они нам предлагали, так как уже вот эта работа коммуны вообще, в принципе, закончилась, рабочий день, они уже закрывали это здание, и они нам предлагали ждать их на улице. Я говорю мужу, говорю, я отсюда никуда не пойду, говорю, это вообще, ну, типа, что это такое? Сейчас они закроют, вообще уйдут куда-то, и где мы потом возьмем эти какие-то доказательства, что у нас просто ребенка забрали и переместили куда-то, вообще даже неизвестно куда. Я говорю, нет, говорю, я отсюда никуда не пойду, пока вы хотя бы не дадите какой-то документ из печати. И они очень долго это все делали, мы очень долго просто ждали только этот документ. Они его долго распечатывали, а потом, когда мы у них запросили печать, они очень долго искали печать. Они, походу, вообще ей не пользуются никогда, не знаю. Вот. В итоге они нам поставили эту печать, дали нам номер телефона и адрес женщины, и написано было в документе, где находится. И на этом мы поехали домой. Звонки не отвечала, и нас уверяли, что это до завтра она там будет находиться в этой семье. То есть это как бы экстра приемная такая семья, потому что на сегодня других вариантов нет. Типа в Швеции так быстро это не происходит. Сейчас все семьи заняты, и чтобы ее куда-то помещать дальше, нужно как бы искать. А конкретно это на сегодняшнюю ночь. Вот так. Когда мы пошли на следующий день, нам начали рассказывать, как будут обстоять процессы, что домой не вернется сегодня, хотя нам выдали бумагу, что она на один день изъята из семьи. Сказали, нарисовали на доске, как это происходит. Я вот тут прикреплю картинку эту, что 4 месяца длится процесс, разбирательство и все остальное, что она будет находиться в другой семье. В этой семье мы свяжемся, значит, с этой женщиной, с приемными ее временными родителями, пока будут эти следствия, пока нас будут учить быть хорошими родителями с мужем. Вот. Мы можем передать какие-то свои пожелания, рекомендации, что там нужно делать. Вот. И если нужно какие-то вещи, чтобы связаться и передать вещи, если она хочет, да. Муж позвонил, я очень обиделась тогда.
Я вообще не хотела с ней разговаривать. В общем-то, у меня был такой шок. Я только отошла чуть-чуть от того, что было с Давидом. Просто я только собралась и думаю, господи, спасибо, все закончилось. И, наконец-то, можно как-то переключиться вообще на другую волну и не думать только о том, что это бесконечные больницы, бесконечные врачи, неизвестность того, как пойдет дальше лечение. В общем-то, было очень сложно. И тут просто другая ситуация. Мне так было обидно. Я была просто в шоке. Я не могла поверить, что это на самом деле происходит, понимаете? Нам сказали, что сейчас ведется расследование. Это будет расследование первые 2 недели. И после 2 недель они решат, либо же ребенок вернется в семью, либо ребенок передается дальше, я имею в виду в семью, возвращается к нам домой, к родителям, либо переходит в другую семью и продолжается расследование 4 месяца. Если они посчитают, что ситуация серьезная и требует дополнительного решения, тогда будет передана уже в более глобальный какой-то там отдел, который длится 4 месяца, и там есть много-много-много этапов этого расследования, и параллельно работа ведется с родителями, и параллельно работа ведется с ребенком, и, возможно, с другими остальными детьми. В общем-то, мы на следующий день, вот, когда пришли, они нам это сказали, спросили, хотим ли мы сотрудничать с ними, и хотим ли мы посещать курсы, где нас будут учить быть хорошими родителями. Мы согласились, конечно, на эти курсы. Мы сказали, что мы будем посещать все встречи. Вот. И нам назначили новую встречу. Назначали примерно 1 или 2 встречи каждую неделю. Мы должны были приходить на эти встречи с мужем. И встречи были в такое время, что нам было... Если мы туда приходим, то, получается, через полчаса уже нужно забирать детей из садика. Поэтому, конечно, мы забирали детей заранее из садика и вместе с детьми отправлялись на эти встречи. И, в общем-то, что происходило на этих встречах? Нас учили быть хорошими родителями, нас стали тягать по вот этим вот всяким обучениям, пытались научить нас, как быть родителями, включали нам фильмы, в общем-то, эти какие-то там авторские, их нет в прямом доступе, ты только должен приходить туда и под наблюдением вот этих семейных консультантов в кругу в таком, понимаете, за овальным столом ты должен просматривать 1 или 2 серии, потом после просмотра ты должен поделиться своими впечатлениями о просмотренном, может быть, какие-то у тебя есть мысли поделиться, рассказать, может быть, что-то вспомнить, какие-то воспоминания, там, не знаю, из детства, в общем-то, все, что приходит в голову, ты типа должен рассказать, поделиться. Вот. И меня немножко как бы поначалу я ходила на эти фильмы, даже несмотря на то, что они просто безумно скучные, там ничего нового нет. Я ожидала, конечно, большего. Я ожидала что-то, я не знаю, просто... Я думала, на самом деле, там какие-то вот находятся, я не знаю, психологи, которые вот мне могут, например, ответить на вопрос, как поступить с ребенком, который постоянно опаздывает в школу и ничего не помогает. И я была разочарована очень, когда они не смогли никакой внятный дать ответ на это, они просто завуалировали все. В основном на все вопросы, которые я задавала конкретно четко вопросы и четко их формулировала, а они мне отвечали как-то, вы знаете, вы понимаете, такая ситуация неоднозначная, и нужно, конечно, быть свидетелем данной ситуации, чтобы оценить правильно все и без возможных там каких-то недопониманий. То есть вот так вот они крутили вокруг да около, когда я прямо спрашивала и хотела получить такой же прямой ответ. Вот. Потом, как я уже сказала, что мы приходили постоянно со своими младшими детьми, потому что мы не могли их оставить надольше в садике, потому что в Швеции очень строго с этим. Ты должен ребенка приводить строго по времени, забирать строго в определенное время тоже, и ты не можешь прийти позже. Это не так, как в Украине, что садик, допустим, работает с 7 до 7, то есть с 7 до 19, да, и ты можешь в 7 привести ребенка и в 19 забрать. Нет, здесь так не получится. Здесь садик работает с раннего утра и до вечера, но у каждого есть свой временной промежуток, и ты не можешь прийти в то время, когда садик закрывается, потому что
Все зависит от твоих рабочих часов в день. И мы на все эти встречи ходили с нашими младшими детьми. В общем-то, я была включена вот так вот полностью, и меня немножко стало раздражать то, что мне стали говорить, знаете, приходите без детей, потому что они нам мешают проводить эти встречи. Я говорю, вы знаете, говорю, я понимаю все, говорю, но у меня нет возможности ни с кем оставить этих детей, нет возможности оставлять их в садике, потому что наше время в садике тоже фиксированное. И говорю, посмотрите, вы просто общаетесь со мной, вы рассказываете мне, а я чем занимаюсь, пока я с вами веду диалог или монолог, ну, в зависимости от того, сколько нас человек, да, я отвечаю конкретно на ваши вопросы, я при этом анализирую, думаю, и я при этом собранно отвечаю, плюс я переодеваю детей, потому что это не 15 минут, не 30 минут встречи. Эти встречи были по 2,5 часа, по 1,5 часа. Ребенок покушал, покакал, я его покормила, переодела, слюни вытерла, сопли вытерла, с собой возила кучу вещей, потому что то записывался, то что-то пролил на себя, то шторку тянет, то еще что-то, то ковры отрывает, то там что-то уже бросает вниз. Я это все, естественно, потому что дети живые, их невозможно посадить и забыть. Я, естественно, это все занимаюсь этим, причем я спокойно себя веду, все, и спокойно общаюсь с этими всеми социальными работниками, отвечаю на все их вопросы, которые бы они нам не задавали, рассказываю им все, как бы очень четко собрано. И был такой момент, когда в очередной раз мы пришли с детьми, вот ведем такой вот диалог, и меня спрашивают, как вы можете себя охарактеризовать, вы спокойный человек или нет? Я говорю, вы знаете, я думаю, что этот вопрос действительно лишний, потому что как долго мы с вами встречаемся здесь, а эти встречи были очень долгими, и по 2 раза в неделю, я говорю, что мы там просто были по несколько часов на встречах на этих, и я не знаю, мне кажется, психологу хватило бы какого-то короткого промежутка времени, наблюдая за мной, в этой всей беготне, когда я нахожусь рядом с 2 малышами, и я не, ну, то есть я на них даже голос не повышаю, ну, мы вообще спокойные, в принципе, люди по жизни, и редко когда что-то такое бывает, что мы там, ну, не знаю, повышаем свой голос. В основном, как бы, да, и меня не раздражают, в общем-то, какие-то мелочи такие, то есть я могу держать себя в руках, и человек, который это все наблюдает, который видит реально, как все происходит, один покакал, второй кушать просит, первый уже пить хочет, второму скучно, первый пошел, тащит штору, второй что-то тянет со шкафа, какие-то там штуки, другой пошел уже маркер взял, что-то там рисует на доске. В общем-то, это постоянно вот так вот сидишь, общаешься с человеком, и твои глаза вот так просто вокруг смотрят, и ты еще и реагируешь на все эти действия, и принимаешь непосредственно в них участие. И тебя спрашивают, как вы можете себя характеризовать? Вы спокойный человек или нет? Я говорю, я не знаю просто, что еще можно сказать о себе. Вы, в принципе, видите сами ситуацию, в которой мы находимся. Вы даже не выдержали и попросили приходить нас без детей, потому что они мешают вам проводить вот эти вот встречи, вы не можете сосредоточиться. Говорю, а я, несмотря на то, что я веду диалог с вами, отвечаю вам на все вопросы, что-то рассказываю, что-то вспоминаю, что-то анализирую, я еще и занимаюсь своими детьми, которых я не могу нигде оставить, у нас никого нет, я могу их только привести с собой, все. И они говорят, ну тогда давайте, знаете, как сделаем, давайте вы будете приходить по очереди. Сначала я, допустим, или мой муж, а второй из нас сидит с детьми. Я говорю, ну мы с мужем говорим, конечно же нет, потому что пока мы сейчас ходим на все эти встречи, нашей семье нечего кушать, потому что вы отбираете просто рабочее время. А муж говорит, кроме всего этого, я, конечно, все понимаю, но ничего мы такого не сделали, чтобы находиться сейчас здесь. И просто это все сейчас ставит под удар нашу семью в очередной раз. Перед этим Давид проходил лечение. Было очень мало ресурсов в семье, потому что, как я уже сказала, я была с Давидом, а мой муж, он занимался младшими детьми.
И пока он занимался младшими детьми, естественно, кто у нас работал? Никто, потому что у нас работает только один муж. И ситуация повторялась. Мы ходили по этим всем бесконечным встречам, которые нам назначали 2 раза в неделю, и по несколько часов. Естественно, муж бежит на работу с утра, пару часов поработал и бежит обратно. Это не работа. Этих денег не хватало катастрофически. Нас просто таскали и таскали по этим встречам. Мы ужасно злились на эту всю ситуацию сложившуюся, что у нас все наши планы, они просто все накрылись. И я очень злилась. Да. Продолжали нам показывать фильмы, в которых мы должны быть хорошими родителями, что нужно обращать внимание на ребенка, приласкать его иногда. В общем-то, что это не только про то, чтобы накормить, это не только про то, чтобы одеть, это еще и про духовность, это еще и про контакт физический, это еще и про, там, не знаю, заботу ментального здоровья, вот, и как бы для меня это все, ну, и для мужа, для моего было все понятно, потому что мы, в принципе, и так это все делаем, и поначалу мы просто как бы ходили туда, как бы, да, говорили, там, соглашались, как бы, да, вот, и когда они у нас спрашивали, то есть каждый раз по просмотру этих фильмов, они спрашивали, ну, какие у вас мысли, вот, в отношении просмотренного, там, или услышанного, и это все настолько, во-первых, ты смотришь этот фильм, он может, там, 2 часа смотреть фильм, а по сути там содержание, ну, за 5 минут можно это все показать, потому что оно очень все растянуто, как будто для людей, которым очень сложно донести информацию, я не знаю. И ты смотришь вот 2 часа, а там по сути ни о чем просто. И я была в шоке от того, что, ну, как бы мне казалось, что люди должны разобраться все-таки, на каком этапе находится семья, какие у них отношения, а не просто предлагать им все подряд, и программа, как бы, она типа для всех одинаковая, вот. Я говорю, ну, то есть мы с мужем сказали, что это все нам понятно, мы сами это все можем рассказать, сами этому можем научить, и, в принципе, наша семья живет по этим принципам, и так у нас и происходит, и мы интересуемся, и обсуждаем, и говорим, и принимаем участие, и гуляем с детьми, проводим с ними время и все остальное, но в силу того, что Давид болел, и вот такая ситуация была, муж постоянно старался, по крайней мере, да, зарабатывать еще, несмотря на это, на все. Конечно же, у нас было очень мало времени на всех остальных детей, но мы к этому вот сейчас только начали возвращаться, и у нас сейчас вторая такая же ситуация, что опять муж не может работать, дети не могут быть полноценно в садике из-за всего этого, что мы их постоянно дергаем, забираем, они приходят и как неприкаянные вот ищут 5-й угол в этой комнате тесной, где им совсем неинтересно, им совсем там скучно и вообще не хочется там находиться. Вот. Потом они начали как-то переносить эти встречи немножко ближе к утру, чтобы дети были в садике, потому что они поняли, что на самом деле нам не с кем детей оставлять, только либо в саду, либо таскать их за собой. А муж, конечно же, никто из нас не согласился сидеть по очереди дома, потому что мы объяснили, что ситуация такая, что мы находимся в эмиграции, и это просто прямое наше выживание. Если муж не будет зарабатывать, это удар просто по всей семье, что они же своими действиями обрекают нашу семью на то, что у нас просто не будет средств к существованию. Вот и все. И это вызвано сейчас прямыми действиями социальной службы. Вот эти все их вызовы, все вот это все приводит к тому, что наши дети опять не доедают, там не получают каких-то необходимых вещей себе. В общем-то, нам придется опять очень сильно экономить на всем, чтобы как-то просто сводить концы с концами и просто выживать просто. Вот и все. И они говорили, да, мы понимаем, но вам все равно нужно ходить на все эти встречи и собрания, потому что вот такой протокол у нас, я закреплю здесь, покажу, как они нам сказали, 2 недели это был такой тестовый период, и спустя эти 2 недели они решали по нашему поведению, потому что рассказывал ребенок там, они решали, нужно нам продолжать это расследование, либо же ребенок возвращается домой, либо сразу же переходит в постоянную другую семью. И когда прошли 2 недели вот эти тестовые, они сказали, что передают уже
постоянным социальным работникам нашу ситуацию, нашу историю. Будет заниматься нами полиция, будет заниматься нами другие работники, которые занимаются постоянными делами. То есть бывает такое, что 2 недели, и дело закрывается. А наше дело посчитали, что оно более какое-то серьезное, более глобальное, оно требует большего внимания, оно требует большего разбирательства, и передали его дальше другим людям. То есть сначала мы общались с одними, потом мы общались со вторыми, потом мы общались с третьими. В общем-то, люди менялись, и каждому из них мы рассказывали все заново. Как у нас в семье, какие у нас отношения с детьми. Мы каждому рассказывали все заново и заново. И как бы нам это тоже надоело, и мы спрашиваем, сколько это будет вообще продолжаться, почему постоянно меняются социальные работники, почему нет человека, который бы просто, вот ты, даже уже так произошло, начали вести это дело, и они продолжают вести это дело, потому что постоянные повторяющиеся вопросы, ну, это просто как-то было странно очень. Прошло какое-то время, и я сказала, что я больше не хочу смотреть эти фильмы, потому что до этого мы просто соглашались на все, что нам предлагали, абсолютно на все. Мы смотрели фильмы, мы смотрели там какие-то короткие... Ну, то есть фильм — это как сериал такой длинный, он из 8 частей, и он очень долгий по времени. Эти части, каждая из них, она длинная такая вот, примерно 1,5 или 2 часа идет одна часть. Вот. И плюс к этому еще есть какие-то другие там, и их нет в свободном доступе. Я говорю, хорошо, мы можем их посмотреть дома, допустим. Нет, вы должны приезжать сюда, должны смотреть их на месте. Они смотрят, как ты реагируешь на это все. То есть, ну, вот так как-то это происходит. Что для меня было как-то непонятно, потому что, я же говорю, что это были самые просто элементарные какие-то вещи. Вот. И в итоге я отказалась от этих фильмов. Я говорю, я больше не хочу ездить на эти встречи, потому что я хочу заниматься домом. Я вместо того, чтобы сделать какие-то дела, свои дела семьи, я еду сюда на эти бессмысленные встречи. Я тут смотрю то, что я вам могу рассказать, и даже больше этого, потому что у меня есть опыт. Все-таки у меня 4 детей, и у меня есть что рассказать. И также и сказал и мой муж, потому что там были показаны просто, ну, какие-то, я же говорю, элементарные вещи, что ребенка нужно, допустим, обнимать каждый день. Вот, ну, если ребенок к тебе приходит, ну, нужно его там выслушать. Это не только что его покормить. Ребенка нужно учить, заниматься здоровьем ребенка. То есть вот настолько банально какие-то вот такие вот вещи. И они очень расстроились, когда я сказала, что я не хочу больше посещать эти встречи, смотреть эти фильмы. Они всячески меня пытались переубедить, что вам все равно нужно досмотреть этот цикл этих серий. Я говорю, вы знаете, я себя очень плохо чувствую еще после 6-й операции с Давидом, потому что я им объяснила, какая была ситуация, что очень был сложный период. И перед этим и в процессе я им тоже рассказываю, что Давид долго болел, и долго был период с осложнениями, что после 6-й операции я почувствовала себя очень плохо. Я у них просила помощь реального психолога, в чем мне просто сказали, иди в Урцентрал. Все, мы тебе, типа, не можем оказать эту помощь, мы, типа, тут оказываем помощь другого характера. Я была немножко в шоке, потому что, я говорю, вы же сказали, что вы психологи, и вы можете оказать, как бы, помощь и поспособствовать терапии, потому что я уже раньше записывала свое короткое видео на канале о том, что после 6-й операции, когда я зашла в послеоперационную к Давиду и увидела у него спинальный катетер, который из позвоночника был, и потом мне доктор говорит, да, 2 раза пришлось сделать спинальную анестезию. У меня что-то случилось, в общем-то, со мной, я очень испугалась, и очень сильно это отразилось на моем здоровье. У меня тогда потемнело в глазах, и в тот момент я думала, что я сейчас упаду, я потеряю сознание. И у меня с того момента очень большие проблемы с памятью. Посттравматичный синдром, короче. Я все забывала, и у меня действительно были большие проблемы, и я не могла вообще ничего запоминать. Я до этого ходила на СФИ, был период небольшой,
и очень хорошо, легко учила слова, потому что, в принципе, у меня очень хорошая память, а после этого случая стало очень плохо. И я им как бы говорю, что мне вот, да, действительно нужен там терапевт, вы можете мне оказать помощь? Они говорят, нет, это не к нам, это в Вордцентрал. Вот, я говорю, ну, хорошо, понятно. Говорю, ну, я себя плохо чувствую, я не могу смотреть эти, в общем-то, видео. Если у вас есть что-то более серьезное, более что-то такое, что действительно бы меня научило быть лучше, чем я сейчас, я с удовольствием приду, посмотрю, потрачу на это свое время и, конечно же, поинтересуюсь этой информацией. Но такая информация, как бы, я вам сама могу рассказать об этом, как воспитывать детей, как сделать так, чтобы им было всем хорошо, что у каждого свой характер, что каждому нужен свой подход. В общем-то, рассказать какие-то детали, которые подходят к одному и не подходят к другому ребенку и так далее, и так далее. Могу рассказать вам, просто рассказывать часами за своих детей, потому что все разные и все индивидуальные. Вот, и как бы, да, то, что показывает здесь сейчас, это можно рассказывать, на мой взгляд, это можно показывать родителям, которые только собираются стать родителями, потому что мне кажется, что нормальный родитель, у которого есть один и более детей, он все это знает, это такие простые истины, в общем-то. Вот, и все. И они были в шоке от того, что я отказываюсь. Они говорят, нет, вам нельзя отказываться, вам нужно ходить на это все. Я говорю, нет, у меня нет на это времени, я хотела бы потратить время на свое восстановление, потому что я нужна своим детям, и я нужна своей семье. Мне нужно еще приготовить еду, мне нужно сделать элементарные вещи. Это все, конечно, хорошо, сидеть 2,5 часа смотреть в телевизор, просто ни о чем, но пошутила и пошла в другую семью, а другие дети остались, и о них тоже нужно заботиться, они живые, и они хотят и кушать, и нужно и постирать. В общем-то, никто это ничего не отменял, и пока я здесь сижу, ничего дома не происходит. Нужно мужу уходить на работу, а мне нужно заниматься своими повседневными домашними делами. Вот, и, в общем-то, отказались от этих встреч, и какой-то период мы не ходили на эти встречи. Потом они нам позвонили и сказали, давайте мы соберемся все вместе с вашей семьей и пойдем в Скансен. Это такая программа, в общем-то, тоже как терапия, и будем смотреть, как ребенок себя ведет возле вас, на ее поведение. Боится она вас, не боится она вас, в общем-то. Ну, мы как бы не отказывались от этого, почему бы и нет. Вот, и они оплатили нам там обед в ресторане. Я пришла со своей приемной той семьи мамы, вот, и, в общем-то, мы хорошо, в принципе, провели время, за исключением того, что я злилась и мало с ней общалась. Но муж общался с ней как бы нормально всегда, и, то есть, все было как обычно. Единственное, я поначалу не хотела к нам подходить, вот, и как бы я понимаю, почему, потому что ей было стыдно просто смотреть нам в глаза, и она не знала, какая реакция у нас будет после того, как ее забрали, и все это произошло. И она даже не хотела с нами разговаривать по телефону, не прислала нам смс-ки поначалу очень долгое время, хотя муж ей писал. Вот, и мы созванивались только с вот этой женщиной в семье, в которой она жила. Мы погуляли в Скансен, поехала домой, потом был выпускной, мы пришли туда на выпускной, была там с мальчиком из этой приемной семьи, то есть вот эти приемные родители, это их сын, и мама была чем-то занята в той приемной семье, отправила своего сына, чтобы он смотрел за Викторией, пока Виктория на выпускном. В общем-то, к ней на выпускной пошел этот сын приемной мамы. И мы что-то принесли тогда, какие-то вещи. Я помню, что мы стояли от нее буквально где-то 2 метра. И развернулась, увидела меня. Ей стало очень неловко. Она побежала к своей подруге, однокласснице, которая говорит на русском. И говорит, вон, смотрите, там моя мама стоит, смотри, у нее такие глаза были. Она такая была испуганная, как будто я сейчас ее схвачу, и я не знаю, что с ней сделаю. Это было до того, как мы... Да, это было до того, как мы поехали в Скансен, поэтому у нее был шок, и она не знала, как реагировать на наше присутствие. Ну, мы просто стояли, как бы мы не устраивали никакие скандалы. Мама, хочу воды.
Мы, в принципе, никогда не скандалили, мы никогда не кричали за все вот эти встречи, за все, что за весь этот период, который мы встречались и с социальными работниками, и с полицией, и с ее приемной семьей. Не было никогда такого, что мы там как-то вели себя, я не знаю, никогда не было у нас истерик. Когда мы приходили на эти встречи, были всегда почти переводчики, и однажды меня поразил такой момент, когда переводчица, то есть социальный работник вышел, а переводчица со мной уже зашли в кабинет. И переводчица пододвигает мне салфетки поближе. Я говорю, спасибо, мне не надо. Она говорит, да, странно. Я говорю, говорю, часто плачут. Она говорит, да, вы себе не представляете. Говорит, рыдают очень сильно плачут, и почти всегда. А вот у нас такого не было. Я не плакала от того, что в другой семье. Я плакала только от обиды, потому что я не могла понять, я не могла поверить, что сама это все начудила. И она как бы была затейщиком этого всего. Во-первых, с ее стороны такой подкол как бы, а второе, что это наломало все наши планы, и мы действительно уставшие от ситуации с Давидом, просто уставшие, морально измотанные, да, морально, физически измотанные. Мы просто надеялись, что сейчас вот тот период, когда все начнется по-другому, у нас будет, так сказать, ну вот наша взлетная полоса начинается. Сейчас все по-другому будет и заживем, да, так сказать, спокойно и размеренно. Но не тут-то было. Нас опять начали таскать по разным инстанциям, и, в общем-то, это отнимало очень много нашего времени. На это я очень сильно злилась. На это я обижалась и плакала от обиды. Я не переживала о том, что ребенок спит в другой семье, потому что изначально мы пообщались с женщиной, этой мамой приемной, и определили для себя как порядочного человека ее, как человека, с которым, ну, который действительно понимает всю ответственность, и она не первый год занимается вот этим, вот это, по сути, ее работа, что она берет к себе детей в свою семью, вот, и, в принципе, как она общается, было понятно, что это человек, ну, адекватный, нормальный человек. Вот. И я ей рассказала все плохие привычки, на что обратить внимание, что вот, допустим, она не любит делать из повседневных бытовых задач, например, чистить зубы, расчесывать волосы, да, и тому подобное. На что стоит обратить внимание, там вот ногти не любит подстригать, то есть нужно ходить упрашивать ее, там нужно, может, недели две, ну, не подстригать ногти, ходить с такими, да, в школу. Вот, по поводу опозданий, опять-таки, всего такого. С ней общались, она мне звонила, она мне тоже рассказывала, она мне говорит, я вижу, да, что действительно девочка не делает не то, что говорит, и как бы я вас понимаю, говорит, ну, вы не переживайте, говорит, вы просто следуйте всем вот этим решениям, которые и предложениям, которые вам социальная служба выбирает. Ходите на эти все встречи, говорит, все решится, вы не переживайте, не волнуйтесь, потому что, в принципе, как бы я ничего такого не замечаю, и, в общем-то, с моей стороны я, ну, не вижу никаких тревожных ни звонков, ничего такого. Вот, говорит, в принципе, это частое явление в Швеции, что дети жалуются на своих родителей по разным причинам, там всякое бывает, и вот оказывается в такой ситуации. Ну, в общем-то, да. Время шло, и как-то стала поговаривать о том, что она уже сама хочет домой, потому что эта женщина, она вскоре пошла в отпуск, остался только ее муж, там жила в том доме, а муж этой приемной женщины, мамы приемной, он ходил на работу, естественно, была дома одна, и у нее была своя комната, поначалу ей было все так классно, все так хорошо, она даже говорила нашей, говорит, ты что, дура, говорит, давай, у тебя будет, тоже скажи, пожалуйста, на родителей, у тебя будет своя комната, я в школу езжу на машине, все так прекрасно, жизнь прекрасна, в общем-то, это был какой-то такой период, когда ей было там по кайфу находиться.
А потом, вот я же говорю, эта женщина, она уехала в отпуск свой заслуженный, а мужчина, он продолжал работу, потому что, ну, как бы, почему, да, он будет сидеть и смотреть, только нет. Никто с ней не сидел, никто с ней не цацкался. У нее с ее комнаты был сразу выход на балкон, на который она не ходила, потому что там жили осы. В общем-то, сверху поселились тоже, балкон такой обшит деревом, поселились там осы. Вообще боялась открывать окно, открывать дверь. Она не ходила гулять на улицу, потому что там были осы везде, где-то жили. И, в общем-то, девочка очень мнительная. Она звонила уже потом папе и говорила, что я не могу пойти погулять, даже на улицу выйти, потому что везде осы, я боюсь выйти. Она боится всего просто. Это просто такая паникерша. Это, я говорю, нужно знать еще мою дочку, поэтому я... Сейчас я, конечно, смеюсь уже. Поэтому я говорю, что, с одной стороны, как бы я не переживала за то, что она наговорила и пошла, потому что я знаю, что они просто посмотрят, как себя ведет мой ребенок, и они сами его отдадут назад. Вот. Но вот этот весь процесс, пока нас таскали по всем этим инстанциям, вот это больше всего меня раздражало, что мы просто не принадлежим себе. Нам назначают эти бесконечные встречи, мы не можем не планировать свой день, ни у нас денег меньше, чем должно было быть. Мы, естественно, наши все планы, они просто разрушились из-за этого всего. Вот, потом тоже звонила эта мама и рассказывала, что не хочет расчесываться, не хочет стричь ногти. Я говорю, да, говорю, вам еще вам еще предстоит через это все пройти. Уже такая привычка, которую я сейчас не буду здесь озвучивать, но это очень нехорошая привычка. В общем-то, я думаю, что многие родители сталкиваются с какими-то нехорошими привычками своих детей. Это безобидная привычка, но она нехорошая. Вот, и я говорю, вы еще с этим всем столкнетесь, посмотрите, говорю, со всех сторон, во всей красе. И вы просто сами все увидите, что это не такой простой ребенок, которому сказал, и он там пошел что-то делать. Или с ним можно договориться, или еще очень сложный ребенок. То есть нужно это увидеть и понять. Да. Так вот... К чему я это все говорю? Да, стало скучно, и начали проблемы со здоровьем вот как раз вперед, когда она находилась в этой семье, она должна была принимать лекарства, я им передала лекарства, передала крем, потому что началась экзема, и у нее очень сильно стал портиться аппетит. Вот как раз в тот период это только было начало, и я больше года воевала и воюю и продолжаю сейчас. Это отклонение от темы, но чтобы вы понимали просто, что в тот момент уже мы начали это лечение, да, чтобы возобновить как-то аппетит и все такое. Вот, и я расскажу в другом ролике, не буду углубляться, но, в общем-то, да, я заметила, что начинаются проблемы, и мы ходили уже какой-то период с ней, посещали врача. Врач выписал нам лекарства эти все я передала туда, в эту семью, и сказала, чтобы внимательно следили за этим. И там опять стала плохо кушать, я ее видела в школе потом несколько раз, она такая худючая вся была, конечно, это все меня больше всего беспокоило. Меня не беспокоило, что она сидит в другой семье, меня беспокоило другие вещи, что она ходит с недочищенными зубами, и я это неоднократно говорила на встречах социальной службы, что тот человек, которого нужно постоянно, я не знаю, нужно выбирать как-то не бить, я не говорю, что бить или еще что-то, а просто ей нужно вот дотошным таким, это настолько должно быть огромное терпение, чтобы просто ее заставить почистить зубы, заставить ее покушать, потому что человек может просто просидеть 10 часов за завтраком. Я вам серьезно говорю, у нас были такие ситуации, просто 10 часов над тарелкой за завтраком. Да, она может, вот так целый день можешь ей говорить, иди почисть зубы, она их не почистит. И когда я увидела, налет у нее, я говорю, как бы надо, я понимаю, что ребенок сложный, ребенок такой, который не понимает ни с первого, ни с 10-го раза, может просто игнорировать, и все, улыбается тебе в глаза, и все, и просто тебя игнорирует. Но нужно что-то делать, вы взяли ребенка под свою опеку, ребенок находится в вашей семье, ваша ответственность, пожалуйста, чтобы у нее были чистые зубы, расчесанные волосы, постриженные ногти, чтобы она принимала лекарства. Это вообще какие-то самые минимумы, которые нужно делать. Вот, и я постоянно держала связь с этой
приемной мамой, и муж тоже с ней связывался, что мы, ну, то есть, что вот какие-то лекарства, все это по рецепту мы, естественно, получаем здесь бесплатно в Швеции для детей, все это передавалось туда, и мы говорили о том, что да, мы понимаем, что ну, вам придется об этом заботиться, чтобы все было вовремя. Вот. И было такое, что звонила эта женщина, говорит, вот не хочет стричь ногти, 2 недели уже ногти такие длинные, в школу ходит, они там грязные, ломаются, в общем-то. Она приходит, это грязь под ногтями, она их не хочет стричь. Ну как вообще на нее повлиять? Я говорю, да, говорю, это как раз то, о чем я вам и говорила. И как бы это такая не единственная ситуация была. Время шло, таскали нас по этим всем инстанциям, и вот я там сидела одна, очень долго были каникулы для нее, этой женщине, так ей показалось долго, что она сидит одна в квартире, и уже ей и не хотелось ни своей комнаты одной, ни ездить в школу на машине, ничего, в общем-то, ей там стало скучно. Она стала звонить папе, говорит, папа, ну когда меня уже заберут домой, она уже очень сильно хотела домой, и она говорила об этом сама лично в социальной службе, и она говорила нам, и мы это говорили в социальной службе, что хочет домой. Но они говорили, пока разбирательство идет, мы его не можем закрыть, разбирательство будет длиться 4 месяца, и вам придется терпеть. Ну, может быть, если прям ребенок сам захочет и скажет, что все, нет, я хочу домой, то ребенка как бы переведут назад домой. И мы, конечно, спрашивали, так подшучивали в социальной службе над тем, что как же так, мы же такие злые родители, злостные, там избивали ее жестоко, и вообще там чуть ли, я не знаю, не до убийства, там, я не знаю, потому что меня нельзя возвращать домой. Вот это был такой самый начальный период, когда я говорила, меня нельзя возвращать домой, потому что они меня убьют просто. Я понимаю ее состояние не потому, что мы ее били, а потому, что ей было страшно и стыдно смотреть нам в глаза за то, что она начудила. Она не знала, как мы себя поведем. Ну, мы не ругали, мы как бы не реагировали как-то так. Я обиделась на нее, я отменила одну встречу именно. Я сказала, что я не пойду, я на нее очень сильно обиделась, и как она может себя так вести по отношению к нам, как она не понимает, что насколько было сложно с Давидом, насколько нужно быть такой эгоисткой, чтобы просто сделать такую вещь, вымочить. И я очень сильно обиделась, сказала, я не пойду. Это была как раз финальная встреча, как говорила о том, что она хочет идти домой. Я говорю, все, пусть она остается в этой семье, потому что, ну, если она сама захотела уйти, если она видит всю нашу ситуацию с какая-то аллергия на что-то или что, не могу понять, нос раздирается. Говорю, если мужу говорю своему, если она не видит эту ситуацию внутри нашей семьи, насколько нам сложно, насколько мы пытаемся просто в эмиграции, ты делаешь все возможное для того, чтобы наша семья ни в чем не нуждалась. Я стараюсь по дому, чтобы все было и вещи настиранные, и накормленные, и просто чтобы все было как бы хотя бы самое необходимое, и еще больше, и ребенка лечить, и туда, и сюда, в общем-то. Ну, я не знаю, просто уже если мы такие плохие родители, говорю, ну пусть тогда живет в другой семье. В общем-то, обиделась, да, и не пошла. Вот, ну, потом я подостыла и назначила встречу через там 2 недели, по-моему, с ней. И на этой встрече, перед этим была встреча с мужем, со своим папой, и на этой встрече рассказывала социальным работникам, что она уже хочет домой на этой встрече. И они тогда сказали, что будет еще одна встреча с мамой, и тогда они посмотрят, как бы и будет принято решение. И вот после того, как я отказалась, я потом долго думала, я потом сказала мужу, ладно, говорю, я хочу пойти на встречу, пойду на встречу. Я собралась со своими силами, я переступила через себя, через свой просто свою обиду. Я очень сильно на нее обиделась. Это просто сказать, что я обиделась, это ничего не сказать. Вот. И эти социальные работники, они говорят, да, типа, мы понимаем, что вы можете обижаться на ребенка, но вы не должны на нее как бы демонстрировать это ей, вы не должны ей как-то мстить за то, что она обратилась, потому что по этой причине могут тоже отодвигать возвращение домой. Да, Буба. Эти злиться и вымещать эту злость на ребенка, мы тоже как бы ребенка домой не вернем, потому что это тоже типа неправильно и насилие над ребенком.
Нет нигде места в этой квартире, где я могу записывать видео. Это капец. Да, в общем, говорят, если вы можете себя держать в руках и не будете срываться на ребенка, там рассказывать, что вы такие обиженные сильно на него или там еще что-то, то, значит, ребенка вернут быстрее. Ну вот пришел момент этой встречи. В общем-то, сидела напротив, ну не напротив, а недалеко так от меня на кресле. И спрашивали, хочет ли домой у меня, как будет наша жизнь, в каком ключе дальше, когда вернется. Я говорю, да не знаю, в принципе, все будет как обычно, как было и до этого. А еще я написала список требований, чтобы вернуться домой, что мы должны сделать были. В общем-то, не бить ее, проводить больше времени с детьми. И там был такой пункт покупать больше фруктов. В общем, вот этот пункт вообще... Я, в общем-то, найду этот список и прикреплю. Но, в общем-то, все понятно. Мы так это все делали и не делали, ну, как бы, да, в зависимости от пункта. А покупать больше фруктов, это было вообще как бы немного смешно, потому что я очень долгое время я волонтерила, и более 70 семей я украинских зарегистрировала на получение продуктов. Один раз в неделю стабильно. Бывало, что несколько раз в неделю ездить за продуктами. Это продукты, которые подходят сроки годности, но продукты в хорошем состоянии. Вы знаете, в Швеции даже конечный срок, даже если это сегодняшняя дата, этот продукт используют. И даже есть ресторан, он очень известный, где готовят из таких продуктов. Вот. И, в принципе, это очень хорошие продукты, да. Но к чему я говорю, что у меня был очень большой, во-первых, доступ к продуктам и фруктам, которых было просто немерено. Это доходило до того, что дети просто не успевали поедать, и я их либо раздавала, либо бывало такое, что продукты портились, и я их выбрасывала, как бы, и фрукты, и все остальное. И я говорю, у нас очень много фруктов, у нас просто забит холодильник, можете прийти в любой день посмотреть мою квартиру. Они, кстати, приходили в нашу квартиру, смотрели, как мы живем. Я говорю, у меня хватает всего, у меня холодильник, у меня еще есть морозилка дополнительная, которая забита просто до отказа, всяким, все просто, там есть разнообразие, что только можно пожелать. И там есть и рыба, и мясо, и фрукты, и овощи у нас есть все, что можно, только из еды. Мы, в принципе, не отказываем себе в еде, и мы достаточно хорошо питаемся вообще, и дай бог, чтобы все так питались. Я знаю, что люди питаются и намного хуже нас, и у них не хватает денег на это все, в отличие как бы от нас, и старалась поэтому помочь многим семьям. Ну вот, дело, в общем-то, да, такое. И я говорю, вы можете спросить у соседей, сколько я получаю продуктов. И еще есть мужчина, который помогал. Сейчас уже он не приезжает к нам, но на тот момент он приезжал и привозил очень много продуктов, очень много фруктов. И просто разнообразие огромное. У нас весь наш подъезд кушал. И дай бог ему здоровья. В общем-то, этому человеку он нас очень всех выручал. Да. Вот, поэтому я говорю, это я аж даже засмеялась, я говорю, это очень смешной пункт, не знаю, я просто не смогла сдержаться. Вот, и как бы, да, проверяйте, пожалуйста, ходите везде, смотрите, что вы хотите, что, в общем-то, все ваши вопросы вы можете, да, узнавать, уточнять, спрашивать, как хотите, в любой форме, ходить по соседям. У нас есть канал, который с самого начала, как мы выехали из Украины, я веду, и очень много видео залито. Вы можете посмотреть и оценить нашу семью еще по этим видео, куда мы ходим с детьми, куда мы не ходим, как мы проводим время, что мы посещали и музеи, и разные места. То есть нам как бы не наплевать на развитие детей, мы этим занимаемся в принципе без каких-то указаний. Мы это делаем, потому что мы это хотим и потому что нам это нравится. Поэтому вы можете собирать информацию, мы даем разрешение на абсолютно сбор информации в том виде, в каком вы хотите и где хотите это делать. И они как бы, конечно, сказали, окей, да, дайте нам канал, я им дала, без проблем. Не знаю, смотрели они его, не смотрели, но факт того, что он у нас есть, и там много видеоматериалов и всего есть, это да. Так вот, возвращаясь к этой встрече, вещи о том, о сём. Ты хочешь вернуться домой, не хочешь, там, мама, вы хотите, чтобы вернулась домой, не хотите, вы там обижаетесь все еще на нее, или как вы там себя чувствуете. Вот, и
просыпается муха, в общем-то, в комнате. И это где-то, видимо, в комнате пригрело ее. И просыпается муха, начинает ползать по потолку. Вы бы видели, в общем-то, реакции. Это просто артистка еще та. Она как подскочила на этом кресле, вот так вот поджала ноги и говорит, там на потолке муха, я ее боюсь, у нее 8 лапок. Я говорю, во-первых, говорю, это просто муха маленькая. Говорю, вообще тебя не трогает, маленькая мушка. Говорю, во-вторых, у нее 6 лапок. Говорю, успокойся. Она, короче, сначала забилась в кресло, вжалась. Потом она прибежала ко мне. Мама, спаси меня, там муха на потолке. В общем-то, играла такую роль, что они поняли вообще, что артистка. Они говорят, да, все, говорю, едь домой. Мы все поняли, нам все ясно стало про тебя. А до этого была ситуация, в общем-то, спрашивают, ну, как тебя родители вообще бьют, и когда они тебя начали бить, здесь, в Швеции или еще в Украине? И такая, да, в Украине, говорит, меня бил папа ремнем. Они говорят, ну, хорошо, а что он тебе говорил, когда он тебя там бил или собирался бить? Он говорил, сейчас придет дядюшка ремень. В общем-то, это было все очень смешно. И не очень смешно. Вот такая вот ситуация у нас была. После этого сказали, что она приедет домой, собрали ее вещи и вернулась домой. Вот такая вот наша была история. Социальная служба разобралась во всем, домой ребенка вернули в итоге. Было это все в мае прошлого года, в 2024 году. И да, это началось все в мае и продлилось. Прямо на следующий день рождения. На следующий день был день рождения. Правильно, началось это все в мае. Началось, да. Да. И когда она пришла, где ты отмечала день рождения свой? Уже у нас? Дома Да, уже? у нас она пришла. И вообще я решила, мам, прийти домой. Так я же тебе говорю, что да, я же говорю, что ты решила прийти. Дошло до того, что уже сама, вот она сидит за кадром, я ее не буду показывать. Ну вот она говорит, что да, она сама уже реально просилась, она уже Ваше просто... Величество, вы нас балуете. Она уже не хотела больше сидеть в той семье, насиделась, наслаждалась первое время комнатой своей личной, машиной, а потом ей это все надоело. Она поняла, в общем-то, что не в этом счастье, и захотела вернуться домой. И она прям требовала у социальной службы, чтобы ее вернули к ее дню рождения, потому что она хотела провести свой день рождения в кругу семьи и в кругу своих друзей, а не там, где, по сути, просто чужие люди, которые занимались своими делами. Как я уже сказала, что семья не собиралась изменять свой образ жизни, и мама приемной семьи полетела на отпуск, а папа продолжал ходить на работу, то никто не занимался, не нянчился, и она поняла, что кроме прав у детей в Швеции есть еще и свои обязанности, которые ей нужно выполнять, несмотря на то, что даже она в другой семье. Я думала, что в Швеции, если защищают права детей, то это выглядит так, типа захотел сегодня съесть там 7 тортов, и тебе все принесли их на блюдечко очень быстро, потому что ты ребенок. Вот, что захотел, то делаешь, куда захотел, ходишь, в общем-то, а оказалось на самом деле, что это все не так, что ребенок должен и по дому помогать. Она говорит, меня заставляют выносить мусор, я не хочу это делать, меня заставляют мыть посуду, я не хочу, я могу не хотеть мыть посуду, не делать это. Я объясняю даже в социальной службе, что нет, у детей тоже есть свои обязанности. В первую очередь учиться, следить за своим здоровьем, чистить зубы, расчесывать волосы, содержать себя в порядке и так далее, да, получать образование. Конечно, слушать родителей, если они говорят правильные вещи, как положено, да, и родители обязаны воспитывать своих детей, обязаны контролировать их, и это не просто прихоть родителей, там запретить телефон или еще что-то, это их обязанность. Это ребенку все рассказывали, объясняли, и ребенок понял, что как бы перемена мест не изменит ситуацию для нее, потому что для нее как бы лучше не стало. Она думала, что она все королева теперь, потому что она в Швеции, и она ребенок, она сейчас все получит, что она захочет. Вот. А оказалось по факту и на деле, что это не совсем так, что
ребенок будет и там ложиться спать в 8 часов вечера, ребенок будет и там расчесываться и чистить зубы, и в другой семье ребенок будет ходить в школу, и она должна будет приходить в школу вовремя, и все, что она должна делать как ребенок, потому что обязанности у детей в Швеции тоже есть, она будет делать просто в другом месте. Это будет не в семье, а в другом месте. И ей это тоже не понравилось, она подумала, что все-таки в семье вот у нее было лучше, и захотела сама вернуться. Вот такая у нас история, вот такая ситуация случилась в нашей семье. Как я сказала, это было год назад. Все честно вам теперь рассказываю. Многое уже забыла из того, что, ну, какие-то подробности. Но в целом я это все передала и рассказала. Ребенка в семью вернули. В дальнейшем не было никаких проблем с социальной службой. Если бы спросили меня после этого, и даже сейчас, привезла бы я сюда своих детей в Швецию после того, как мы столкнулись с социальной службой, после того, как произошла у нас эта ситуация, я отвечаю однозначно и четко: да, я бы своих детей сюда привезла. И если вы хотите знать, рекомендую ли я Швецию как страну для проживания с детьми, ехать ли после этого сюда семьям из Украины, однозначно да, ехать. Потому что можно во всем этом разобраться. Ситуация неприятная, ситуация ужасная, нужно держать себя в руках, нужно быть очень стойким, мужественным человеком, чтобы сотрудничать с социальными службами, с полицией, ходить на эти все встречи, нужно быть собранным человеком, нужно не раскисать, не плакать там, не устраивать скандалы, нужно думать головой, что делать и как это делать. Нужно думать, что говорить, потому что ваши слова, даже если вы не виноваты ни в чем, они могут быть просто повернуты против вас. Поэтому нужно сохранять спокойствие железное и не отказываться ни от чего, соглашаться на посещения на все. Как я и говорю, мы вначале согласились на все посещения, уже в дальнейшем мы просто объяснили, почему мы отказываемся от этих посещений, что это все нас ничему не может научить. А, кстати, когда я отказалась и сказала, что, ну, они говорят: так странно, вы отказались, вам вроде бы как бы помощь нужна в семье, а вы отказываетесь от этих посещений. Я говорю: вы мне не можете конкретно ответить на мои вопросы, вы не можете дать конкретный ответ вот по этим пунктам, то есть я там им сказала, я уже не помню по каким, но сам факт. И говорю, когда я попросила помощь специалиста-психолога, говорю, вы тоже мне не смогли предоставить. Они говорят: ну, потому что психологов у нас нет. Я говорю: так в смысле у вас нет психологов, если вы себя позиционировали изначально как психологов? То есть они реально изначально сказали, что они семейные психологи, понимаете? И в итоге оказалось, я говорю: вы мне конкретно, говорю, скажите по факту, вы психологи, и дайте мне ответ на эти вопросы. Они говорят: нет, мы не психологи, мы просто семейные консультанты. Мы не имеем права вам отвечать на эти вопросы, потому что у нас просто, как они сказали, нет компетенции в этой области. То есть вот так вот, понимаете? И все. А до этого отвечали вот так завуалированно, все. Я как бы на это все приходила, и это был такой немножко как цирк. И я им об этом сказала. И они обиделись, но поняли меня, что я имею в виду. И мы четко ограничивали свои позиции и озвучивали, что нам нравится, что нам не нравится в этом всем. И мы не боялись это говорить вслух. Вот, и обосновали, почему мы отказываемся от этих сериалов, вот этот из 8 там серий, как быть хорошим родителем, потому что мы сами можем научить кого угодно и, в общем-то, дать гораздо больше советов и за более короткий промежуток, как быть действительно хорошим родителем для своего ребенка, вот, чем смотря этот сериал, который ни о чем просто. Я не обесцениваю сейчас, и в целом я не обесцениваю работу социальной службы, но для нас это было неэффективно, для кого-то, может быть, это имеет вес. Я считаю, что в нашей ситуации должен был быть выбран другой просто подход к нам, вот и все. Тот подход, который они применили, я думаю, что это не совсем целесообразно, но тем не менее, в общем-то, плюс какой в этом всем, да, я стараюсь во всем искать плюсы и честно, открыто вам говорить после того, как я разбираю эту ситуацию, да, с вами. Плюс в этом какой, что реагирует на тревогу детей, которые вот вызваны. Не на всех. Но не на всех, да. У нас была ситуация, о которой я вам, возможно, дальше расскажу, а может быть и не расскажу, не знаю, посмотрим. Когда ребенка не хотели забирать из семьи вообще очень, очень долгое время, и так и не забрали.
В общем-то, да, это была ситуация, ну, отдельно вам расскажу в другом видео. Но с младшими детьми ребенок был постарше, чем моя дочь, вот, и не захотели. Но младших детей вот забирают очень быстро. Я думаю, что она нам, кстати, до сих пор так и не призналась. Наверное, она говорила, что просто на грани того, что ее убьют. Вот, и поэтому такая была реакция моментальная просто. Ее забрали из школы, и все, и все. Мы ее даже не видели очень долгое время. Очень долгое время. Даже по телефону не разрешали с ней говорить, и она не хотела, и социальная служба не разрешала с ней разговаривать. Мы не могли не отправить смс. В общем-то, ничего. Мы поначалу разговаривали только с мамой из этой приемной семьи. Так вот, какой в этом всем плюс? Все-таки я считаю, что социальная служба должна быть и должна реагировать на какие-то заявления детей, потому что ситуации бывают разные, и да, это очень сложный период внутри семьи, это очень сложный период, сложно это все проживать, но если действительно есть насилие, и сейчас я не на стороне Швеции, не на стороне кого, я на стороне детей. Я просто хочу, чтобы вы поняли, как я это понимаю. Я сейчас не подхалимствую, ничего такого. Но, как и, в принципе, во всех моих видео, я вам просто честно говорю свою точку зрения и свои мысли. Я на стороне детей, потому что очень часто бывает такое, что ребенка не слышат, ребенка не замечают, и ситуация выходит из-под контроля, а ребенка в итоге хоронят. И такие ситуации очень много, к сожалению, случаются в Украине. За 2024 год только официальных обращений было 33 тысячи о домашнем насилии, понимаете, это только официальных. А сколько неофициальных, о которых не знают? Да, я понимаю, что ситуация это очень неприятная, когда семья особенно незаслуженно подвергается такой проверке, но я считаю, что это очень хорошо, когда ребенок может быть защищен, потому что все-таки это очень уязвимая часть населения, которая сама за себя постоять не может. Вы же знаете, как даже женщины подвергаются насилию, да, домашнему, и не каждая женщина может за себя постоять, хотя это взрослый уже человек. А ребенок, с ребенком совсем другая ситуация. Ребенок вообще привязан к родителям, зависит от них, и ну, очень многим детям вообще даже стыдно в этом признаться, потому что ну, как-то сказать про своих родителей плохо или еще что-то, или мама там, папа узнают, если, не дай бог, что ты пожаловался, они вообще тебя сразу кокнут там, ну, допустим, я не знаю. Вот, поэтому я считаю, что социальные службы должны быть и должны реагировать на реальные проблемы детей. Такие ситуации, как у нас, случаются, и, как я сказала, да, неприятно, но терпимо, да. По крайней мере, я в этом вижу тот плюс, что они разобрались все-таки в итоге. Ребенок сам захотел домой, потому что все-таки не такая ситуация, как ее рассказывают в интернете, что там все ребенку дозволено, халява, и, ну, как халява, в плане того, что все можно, конфет, там, допустим, сладости кушать сколько хочешь, тебе сразу принесут приставки, там, планшеты, ты будешь втыкать в телефон, в телевизор. Нет, это неправда. Это неправда. У ребенка будут свои обязанности, ребенка будут воспитывать, просто их будут воспитывать не мама и не папа. Да, я слышала ситуацию, когда дети попадают в нехорошие приемные семьи, и потом эти приемные семьи проверяются, и все, ну, тоже слышала такое. Но у нас была такая ситуация, я вам рассказываю, как было у нас. То есть не было такого, что ребенок попал в рай, и там молочно-медовые реки текли, и была всегда дозволенность. Нет. Поэтому ребенок быстренько сообразил и прибежал обратно домой. Ну, пишите свои комментарии, что вы думаете обо всем об этом. И, в общем-то, на этом все. Пока. Как я сказала, это было год назад. Я наконец-то решилась об этом рассказать, потому что был очень сложный период лечения Давида, потом вот эта ситуация и много-много всех повторяющихся разных ситуаций, которые просто меня выбили из колеи, и мне нужно было побыть в тишине, у меня не было сил вести канал свой, у меня не было сил монтировать ролики. Вы видите, сейчас я стараюсь сделать это более качественно. Пожалуйста, поддержите меня, если вы считаете, что они достойны поддержки, подписывайтесь, оставляйте ваши комментарии, потому что YouTube видит это все, и он начинает продвигать мои ролики большему числу зрителей. И
возможно, у меня будет какая-то монетизация с этого канала, и это будет мой дополнительный заработок, потому что на данный момент, конечно, я ничего не зарабатываю с этого, и после простоя 8 месяцев мой канал в очень плохом состоянии, YouTube его только стал как бы замечать, и, в общем-то, вы знаете, очень сложно рассказывать такие темы, и в принципе, не каждый решится это сказать вслух и рассказать это в открытом доступе. Но я это говорю, потому что такой у меня путь. Я освещаю разную информацию на своем канале. Я рассказываю о реальной жизни беженцев из Украины. Я рассказываю реальные истории без приукрашивания этих историй. Я говорю, как есть. Я говорю, почему. Основная моя цель – это украинцы, которые хотят приехать в Швецию. Я и с этой целью очень много видео опубликовала на своем канале, потому что очень много детей находятся в опасном положении. Вы знаете, что ситуация в Украине очень тревожная и, в общем-то, везде прилетает. И если люди, которые меня посмотрят, а таких уже на данный момент очень много семей с детьми, и очень многие люди приехали сюда, в Швецию, и благодарны мне за это. И я очень счастлива на самом деле, что у меня получилось сохранить какие-то жизни, и дети находятся в безопасности, и у них есть детство. Для меня это важно. Я могу помогать информационно. Я даю информацию. Пусть это некрасивая информация, пусть это неприятная информация, многие люди об этом молчат, я об этом говорю. Я об этом говорю с целью сохранения жизни. Я знаю, что меня смотрят очень многие люди из Украины и делают для себя определенные выводы. И я хочу, чтобы, так как меня уже люди знают очень долгое время, 3 года мой канал в открытом доступе находится, более 3 лет, я хочу, чтобы люди понимали, что я говорю правду, я говорю это от первого лица, я говорю о своем личном опыте. Это не просто то, что кто-то мне сказал или пересказал. Я говорю о те ситуации, которые прошла лично наша семья. То есть от первого лица это максимальная правда, которую можно только где-то найти. Вот. И я показываю путь нашей семьи, я показываю реальные проблемы, я показываю реальные радости, я показываю реальную жизнь украинцев в Швеции, в какой ситуации вы можете оказаться, чтобы люди понимали это все, чтобы люди были готовы, чтобы люди примеряли на себя или просто знали, что может случиться. Вы не обязательно должны быть плохим родителем, чтобы к вам пришла социальная служба или чтобы вас вызвали в социальную службу. Поэтому просто имейте в виду, здесь это такие законы. Не то, что плохая Швеция, это очень хорошо, как я уже сказала, что ребенок все-таки находится под защитой. Но вы должны быть готовы к тому, что никто, на самом деле, никакая семья не застрахована. Не, еще нормально. Никакая семья не застрахована от того, что их позовут в социальную службу и заберут ребенка. Понимаете? Вы должны быть к этому морально готовы. Так как вот мы не чувствовали себя не виноватыми, мы никак не проявляли ни агрессию, мы вели себя спокойно, мы шли на контакт, мы соглашались на все, мы сотрудничали со всеми, кто обращался к нам по этому вопросу. В общем-то, результат, как вы видите, слава богу, да, все как бы хорошо. Если бы что-то было по-другому, как бы мы, конечно, бы обращались дальше, и этот вопрос не оставили просто так, и понятное дело, что занимались бы вплоть до того, пока бы не вернули своего ребенка. Но по статистике примерно каждая вторая семья с этим сталкивается. Когда у нас это начало происходить, муж на работе рассказал своим начальникам, говорит, тут такая ситуация, говорит, дочка учудила. А он говорит, а у меня то же самое сделал сын, говорит, потому что я ему отказался купить приставку. То есть, дети здесь пытаются так манипулировать родителями. То есть, ищут вот такие лазейки, понимаете? Поэтому, вот такие вот ситуации. Поэтому, пожалуйста, поддерживайте меня, так как я говорю вам всю правду, все открыто, чтобы вы понимали, какая здесь наша жизнь. И все. Пока-пока. До скорых встреч. Все. Тёмки, до свидания. Подписывайтесь на мой канал.